Украина. Стих от 155-й бригады морпехов из Владивостока. У края обрыва рыдает девчина. Как звать тебя, милая? Я Украина. Дурное задумала ты совершить. Такая красивая, жить бы и жить. Поведай мне горе свое, не стыдись. Да с жизнью расстаться ты не торопись. Но громче навзрыд заревела деваха. С косою до пояса, в белой рубахе. Мне не о чем ныне с тобой говорить, я руки хочу на себя наложить. Сама не заметив, как каяться стала, и все мне сквозь слезы она рассказала. Я девушкой знатной когда-то была, ко мне на поклон приходили князья, отец меня Русью ласково звал, в обиду меня никому не давал. Я матерью стала славянскому роду, крестила его, преклонив перед Богом, и с честью громила любого врага. Но хитрая лесть погубила меня. С поклоном, дарами пришли чужеземцы. Ох, сладостно пели мне в уши умельцы, что, дескать, другая, не русского рода, мол, даже по крови иная порода. И если от предков своих отрекусь, то выше Руси на века вознесусь. По славе былой заскучала так сильно, что ложью окутавшись, стала бессильной. С тех пор и поныне, сказала уныло, зовут все с насмешкой меня Украина. Ах, если бы знала, к чему приведет ошибок моих прошлых лет эпизод. Нигде теперь места на свете мне нет. Я с именем этим уйду на тот свет. У края России, у края Европы, у пропасти, видишь, стою я в итоге. Я веру свою и народ предала. Сейчас получаю за это сполна. Косу распустила, веночек сняла и в бездну шагнула. Девичья краса.